В Славянске я занимал, у меня задача была поставлена охранять аэропорт на Черепковке. Данные я приносили по передвижной технике, каких-то замеченных на их движениях. Все мы сносили командиру Гере. Мотострелковая. Мотострелковая рота. Затем, когда мы вместе там пробыли, мы уехали в Краматорск. С Краматорска день мы уехали оттуда в Донецк. В Донецке два дня я был, попал на штрафбат, с Штрабата я попал в Россию за оружием. Поехали. С В Россию куда поехали? Под Ростов, какая-то на Там мы два дня были, задались оружием стрелковым, РПГ, винтовки. И поехали, ну, БК полностью к нему все. Поехали на Щербак, находились там месяц. Нас проверяли, посмотрели вот эти фейсы, что мы делаем, как мы там живем, как нет у нас, ну, нету алкашей, там, наркоманов. Там. Фейсы вы называли россиянами? Фейсы мы называли россиян, да, откуда, не, именно, в какой структуре принадлежат. Ну, думали, ФСБ, так и называли фейсы. В Донецке жил, жил в Донецке. Позывной аватар, -го, 8 -го 2014 -го года я пришел в воинскую часть, находящуюся неподалеку от маяка, где меня зачислили в ряды ДНР батальон Кальмус, где чис числился стрелком. Боевые задачи были, состояли в том, чтобы мы находили на... заступали на боевые посты охранять дачу атаман ивановича и второй пост находился на возле кпп ну, там мы наблюдали за что какие машины подъезжают к нам на кпп и если что поддержка которые на... на самом кпп